Здорово! Сегодня я покажу вам очень классный и эффектный фокус картами, ну а потом, конечно же, обучу. Мы берем обычную колоду карт, подснимаем несколько разочков и теперь красиво находим два черных короля. Теперь наша задача проявить два красных короля. Берем, например, первого, находим вот таким образом, второго, попросим зрителя сказать «Стоп!». Например, у нас есть карта, это у нас дву... это валет черви, но у нас должен быть, по идее, король Буби. Поэтому мы берем, засовываем нашего вальта в центр, и теперь смотрите внимательно, оп, и у нас уже здесь есть король Буби. Есть два красных, два черных короля. Попросим зрителя сказать стоп в любом месте, и он выбрал карту, которую... с которой мы будем показывать фокус. Кладем эту карту между двух красных королей. Вот, вот так вот, все очень чисто. Вот карта зрителя. И теперь это кладем мы сверху колоды. После чего мы это все подснимаем так, чтобы наши карты оказались внизу. И теперь вот эту половиночку мы делим пополам, где-то вот так. И получается, будем работать уже с двумя черными королями. Вот они такие вот красавцы два. После чего, смотрите внимательно, мы их берем, кладем сверху и переворачиваем. Если мы щелкнем пальчиком, то между ними у нас появится одна карта, и мы показываем зрителю то, что это у нас два короля черных и, внимание, карта зрителя. Четко карта зрителя, его, которую он выбрал. Но на самом-то деле, если я сейчас переворачиваю все, то у нас опять здесь будет именно те два короля, которые я вам показывал. И вообще, в чем весь секрет? А секрет весь в том, что если мы сейчас возьмем, королею уберем, покажем здесь стопочку, здесь ничего нет. И мы берем вот таким вот образом, раскрываем ленту. И посмотрите внимательно. Чистые руки, у меня ничего нет в руках. И я показываю вот эти вот, вот, эти вот два короля. И здесь опять же... Это карта, которую выбрал зритель. Никаких гимиков, импровизационный фокус. Можно делать с колодой зрителя. Никаких дубликатов, не... все чисто, просто все нереально чисто. Вы отдаете колоду, зритель ищет две карты, пять крести, но он этого просто не находит. Поскольку здесь очень-очень все чисто, и даже зритель может свою карту подписать. Безумно эффектный, классный фокус с картами. Конечно же ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну а у меня на сегодня все. Да не все, будем сейчас обучаться берем колоду карт можно этот сделать фокус как с подготовкой так и без я делал только что с подготовкой так как нужно было красиво проявить 4 короля так вы можете просто показывать фокусы перетасовывать и потом просто говорите мне там например необходимо э, ну сколько там 4 короля вот первые два и вот вторые два показали зрителю и показываете дальше фокус. Итак, у вас есть вот такие вот четыре короля. К примеру, мы берем их и попросим зрителя сказать в любом месте «Стоп». Окей, у нас есть карта. Это дама крести. Ага, это дама пик. Мы ее засовываем между двух красных королей. Ну, желательно взять контраст. То есть черная, два красных. Все, засунули и теперь кладете сверху. После чего вам необходимо сделать вот такое вот движение. Вы берете одну карту, подснимаете. Давайте мы сейчас зафокусимся на этих картах чтобы было все четенько видно. Вот, вы берете одну карту, подснимаете вот так вот на брейк, и все остальное вы снизу переводите наверх. Вот, смотрите внимательно. Оп, перевели. Теперь получается так, у вас одна карта, которую вы взяли на брейк, она находится уже снизу. А здесь у вас две карты, Король Червей и Дама Пик. И теперь вы еще разочек подснимаете, и еще разочек подснимаете. Таким образом, у вас один король только перевелся на низ, а все остальное осталось сверху. То есть две карты. Король черви и дама пик. Все. Вы показываете зрителю, что якобы у вас фокусируемся якобы у вас снизу эти карты которые вы только что выбрали но вы показываете ну максимум вторую карту снизу поскольку если вы выдвинете целые три карты то зрители увидят, то что здесь у нас одного короля нет вы говорите то что ну вот те карты которые мы заранее подготовили и теперь мы убираем ее в сторону. Берете половиночку колоды вверх, убираете, а это все оставляете куда-нибудь, ну, туда влево откладываете, чтобы оно вам не мешало. После чего у вас здесь, опять же, те две карты, которые у нас остались. Вы берете король пик, король крестик, кладете сверху, показали одного, второго, все очень чисто. И после чего вы подснимаете целых аж четыре карты. Получается вот эти две и вот эти две. Вы берете, переворачиваете, и теперь внимание, щелкаете пальчиком, и можно еще сделать какое-то красивое движение, типа отсюда карта прилетает сюда, и вы просто отсчитываете. Раз, два, три. Но ну, а теперь внимание, самое главное, вы должны вот так вот показать эти четыре, ну точнее вот эти четыре, четвертая карта, но вы должны вот эти три карты показать именно вот так, четко. Поскольку здесь у вас будет один красный король, а вы должны вот так вот закрыть его значение и масть, чтобы показать зрителю только вот эти, как типа король и король и одна карта. Вы все показали зрителю и на этом закончили. И вы показываете. И твоя карта твоя. После чего вы берете это все, кладете сверху. И опять же переворачиваете четыре карты и показываете. Раз, два. Кидаете куда-нибудь сюда. Правее немножко вот эту стопочку. И теперь внимание. Какие у нас здесь идут движения? Вы берете вот эту стопочку, которую до этого положили берете вот так вот резко соединяете их и вот эти две карты которые у вас были с вот этими двумя черными королями вы оставляете под низом то есть получается к этому королю вы это все возвращаете и резко вы убираете вот этой вот рукой вот эти два короля будто бы вы за ними тянулись и просто у вас чисто так случайно соединились руки вы их убрали и после чего просто раскрываете ленту показывая то что у вас здесь два короля и между ними карта но после чего вы даете показать здесь, то есть нету той карты, которую выбрал зритель. То есть тут очень все чисто. И вы показываете, у вас чистые руки, ничего нет. И вы переворачиваете, это дама пик, именно та карта, которую выбрал, выбрал зритель. Нереально круто, нереально эффектно. Я вам показывал этот фокус, и все сразу такие, вау, как, дай-ка я посмотрю колоду. И мы берем, отдаем, показываем никаких гимиков, никаких двойных карт. Ну а теперь давайте-ка мы сейчас разберем некоторые движения, которые я здесь делаю. Во-первых, мы посмотрим проявление двух королей, трех даже королей мы посмотрим. Значит, смотрите внимательно, что мы делаем. Берем, кладем такую схему. Первое это, конечно же король, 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 король. Сейчас мы все понаходим это все. Вот. А, они сверху. Одного короля черного вы кладете вниз. Потом вы кладете сверху два красных и одного черного. Это как я делал в демонстрации. У нас получится так. Черный, черный и два красных. После чего вы берете и делаете вот такое резкое движение и проявляете два черных короля. Очень круто, очень все эффектно. Мне, например, такое безумно нравится. Но, понятное дело, желательно до этого сделать какую-нибудь ложную тасовочку, чтобы зритель подумал, будто бы мы действительно все перетасовали. Мы берем это все таким образом. В правой руке вот эти четыре пальчика кладем сверху, один снизу. Это если мы так будем держать. Так наоборот, вверх-вниз. И потом мы резко придавливаем это все, но легонечко как бы придавливаем, и делаем резкое движение, чтобы все карты у нас вылетели отсюда. И если у вас как бы не мертвые руки, то получается у вас они будут теплые и как бы сразу прилипнут к картам. Поэтому у вас верхняя и нижняя остаются в руках, но ну, а вся колода просто выскальзывает в левую руку. Самое главное, нужно словить эти карты, чтобы они не попадали на пол. Ну и потом, конечно же, вы уже показываете два черных короля. После чего я делал вот такое проявление. То есть, как бы оно может получиться по-разному, но, например, вот так взяли, показали в центре одну карту. Как же это делается? Сейчас мы немножко вот так вот встанем. Вы берете колоду. Вот так, фокусимся. Берем колоду, подснимаем ну, приблизительно половину, и потом вот так вот делаем хват средний, безымянный и мизинец. И делаем это дело так, чтобы пальцы, вот эти подушечки, они захватывали нижнюю карту. И потом вы делаете вот такое резкое движение. Раз, два, три. И если это сделать очень быстро и резко, то будто бы как-то непонятно, откуда-то она вылетает с центра. Как раз и вы показали зрителю, она в центре перевернутая король. Очень все эффектно. Ну давайте и третье, плевать уже разберем, и третье. Третье это у нас, четвертое точнее, четвертое проявление, не, проявление четвертой карты, но третье проявление, которое мы будем использовать. Это одно из моих самых любимых проявлений, поскольку оно очень эффектное. Вы засовываете одну карту, делаете обычную пружинку, то есть спринг, и у вас уже совершенно другая карта. У меня даже есть на канале где-то обучение, но это давно очень было. Я даже, я думаю, отдельное видео для этого элемента сделаю, так как, ну, очень уж эффектно. Вы просите зрителя сказать в любом месте стоп, например, здесь и у нас есть, к примеру, туз буби. Но вам-то нужен король буби. И вы берете, кладете его сверху и с нашим королем аккуратненько, четенько сдерживая это все, засовываете в центр. И теперь я вам не смогу так никак объяснить, как это все происходит. В общем, просто делайте дрибу. Делайте дрибу, и все у вас получится. Все. И у нас уже эти карты перевернулись. Показывайте зрителю, что больше таких перевернутых карт у нас здесь не существует в колоде. Вот так вот вы проявили очень эффектно 4 короля. Последнее проявление мое самое любимое и за него ставим лайк. В общем, ребятки, вот такой вот был классный эффектный фокус. По идее, ну все рассказал, все показал, что использовал в данном фокусе. Ну и, конечно же, ставьте лайки, подписывайтесь. До новых встреч. Пока.